ignition sequence start. 5, 4, 3, 2, 1. 25 seconds. I understand that even at twice the speed of light, your journey will take 15 years. That's right. We'll be traveling so fast, our spacecraft will arrive at the planet before the transmission of this interview does. But it's still such a long trip. We'll be put into a sort of coma. Our heart rate will be slowed dramatically to minimize aging during the flight. How do you prepare for this one-way mission, knowing you will never return to Earth? Volunteer crew of very skilled and focused individuals. We all have a deep desire to explore, to go somewhere new. And frankly, we also have few attachments here on Earth. Jetpack works. Well, mostly. Why are there no signs of life on this planet?
is going on here? Some air canisters in that town. Okay, you're gonna be all right now. Just hang in there, buddy. We'll figure this out together, all right? Whoa!
лежишь запер себя в своем собственном склепе. I bet I can make use of this. Последние два дня сигналы с остальных постов приходили все реже и реже. Вот уже несколько часов, как больше вообще никто не отвечает. Я примирился. В смысле, окончание. Но как бы мне хотелось, чтобы, встречая ее, я не был бы один. So the Russians found some kind of portal that transported them to this planet. And then things went terribly wrong. Распространяется все быстрее. Все попытки сдержать его пока не увенчались.
Не следуй за мной! Either a vivid hallucination, or I'm not alone on this planet. Несмотря на нерешительность наших ученых, я увеличил выход энергии генераторов тока на 200% без всякого заметного влияния на окружающую среду. Скорость размножения видов, называемых нами зеленой огонь, кажется...
down.
Нам очень повезло, что по прибытию на эту планету здесь уже существовала сеть устройств, способных обеспечить все наши потребности в электроэнергии, невзирая на странность их внешнего вида и строения, который мы быстро утвердили как нашу собственность. There's something odd about that storm. Thank you.
oxygen. It's time for some answers. That doesn't look safe. I need to find a way to turn this on.
You weren't always alone, though, right? I am told you were once married. Yes, that's right. Years ago. But then your wife turned up missing one day. Well, friends thought maybe she had just run off, but... But you knew otherwise? Yes, ma'am, and I went looking for her. I searched for her, day and night. Дьявол идет. Thank you.
to. Whoa! This has got to be some kind of a trap. Recalibrated the portal away from Earth and back to the alien homeworld. And the Russians were afraid of what might be on the other side.
keeping me out. Это говорит доктор наук Владимир Керимов из Советского космического агентства. Я записываю это сообщение в надежде, что когда-нибудь эта запись будет услышана, и наша миссия на этой планете будет понята. Это была мирная миссия. Мы обнаружили в Сибири портал 22 года назад, в 1974 году. Это загадочное устройство могло мгновенно перемещать людей и машины с Земли сквозь пространство прямо на поверхность этой планеты. Планета имела очень богатую биосферу.
These must have been the portal creators. Looks like the root creatures killed them, just like they did the Russians. Thank you.
Sloman. Yeah, I can see it's broken. Great. There go my hopes for getting off the planet. Hopefully we can make it to that oxygen supply module. Развитие нашей колонии на этой планете зависело от системы порталов. Нам никогда не приходило в голову, что когда-нибудь они перестанут работать. Когда местная растительность вымерла и жизнь ушла отсюда, надежда, что мы когда-нибудь возвратимся в Россию, к нашим семьям, также погасла. Конечно, это произошло не в одночасье. С течением времени портал стал постепенно блекнуть. Чем больше мы приспосабливали этот мир для нашего удобства, тем более опустошенной становилась окружающая мир. В конце концов, портал начал имитировать окружающий мир и стал сопротивляться. Сначала это были просто небольшие аварии в процессе транспортировки снабжения. Мы думали, что они были случайностью, ведь мы имели дело с лишь недавно обнаруженной технологией, поэтому в то время это было единственным разумом. Однако наши предположения оказались неверными. Мы это поняли, когда та же участь постигла и группу колонистов. Их жалкие останки, пятна засохшей крови на платформе прибытия. Сейчас! Беги! Осторожно! Направо! Подожди! Сейчас! Стой, подожди! Стой, подожди! Сейчас! Сейчас! Давай. Налево.
That's a bit toasty. Well, at least it's a dry heat. Подними. Наверх. Thank you.
Russians were studying these alien structures. What were they looking for? Thank you.
So the other portal does lead back to Earth, but hundreds of years in the future. Understand, you've kept your wife on life support. It sounds like you haven't been able to let her go. Actually, I did it for her. I want to give her every chance to live again, even if I'm not here.